На днях я выкладывал видео про устранение стука в рулевой рейке Honda CR-V путем замены торцевой гайки. То есть вот она, торцевая гайка. Я уже такое же видео практически снимал. Значит, единственное, что сейчас я докупил рулевой наконечник и рулевой шарнир, который прикручивается к рулевой рейке. Здесь вот тоже шарик такой. В общем, смысл в чем? Значит, заменив торцевую гайку, остался у меня легкий стук. Вот. Но я так предполагаю, что когда я проверял, вернее даже не я, а слесарь проверял, значит, оставался в рулевом наконечнике небольшой ход, то есть продольный, не поперечный, а продольный. Вот, поэтому в принципе, конечно, рулевой наконечник может подстукивать. Что касается этого шарнира, значит, я думаю, что там все в порядке. Вот, ну, в принципе, лучше заменить все в комплекте, чтобы один раз сделать сход-развал и больше туда не лазить. Есть еще разница, я об этом не знал, вот, подсказали слесаря. То есть прежде чем заказывать вот эти вот запчасти, детали, значит, те машины, которые собраны в Америке, у них вот эти две части сильно отличаются от европейских. То есть они, во-первых, толще значительно и немножечко другие размеры по длине и по диаметру шара вот этого. Вот. Ну так, в принципе, к рейке все подходит. Значит, летом я снимал видео. Значит, что я сделал? Я летом забил в рулевую, подпыльник рулевой рейки смазку. Смазку забил кастрол с графитом. И вроде как стук немножечко стал как-то мягче и практически вообще пропал даже. Значит, теперь я понимаю, в чем дело. Значит, смотрите, сейчас я приближу. Внутри втулка покрылась графитом. За счет этого, это я уже шкурить пробовал, снимать графит, за счет этого какой-то зазорчик убрался. Поэтому, и, естественно, некоторое время я смог ездить без этого стука торцевой гайки. То есть рулевая рейка не стучала. То есть вот эта вот самая ось рулевой рейки уплотнилась за счет того, что в смазке присутствовал графит или молибден. Он набился внутрь этой втулочки бронзовой, скорее всего это бронза, и люфтик небольшой убрался. Вот, поэтому стук у меня какое-то время прекратился и стал слабее, будем говорить так. Потом немножечко опять растучался, но ездить я так не стал, все-таки решил заменить вот эту торцевую гайку. Значит, что еще могу сказать? Еще раз, делал промеры круговые, не вижу я никакого эллипса, то есть никакого особого износа не вижу. Почему она стучит, непонятно. То есть, видимо, какие-то доли миллиметров. Вот. И я так предполагаю, что с этим стуком вот можно ездить еще очень долго, ничего не разобьет, никакие сальники там не разобьет, потому что это все настолько незначительно люфтит, что как бы только единственный звук и все. Вот, а так чисто механически ничего там больше не разобьет. Ну, может быть, конечно, я предполагаю, что может быть и сама ось рулевой рейки может быть пострадает со временем, но не настолько быстро, потому что я знаю, что у людей на 40 тысячах начинала она стучать, и они ездили там 100-150 тысяч, только потом меняли торцевую гайку. Вот, и в принципе ничего там не текло, не подтекало. Единственное, что был такой неприятный стук. Значит, осталось мне заменить, еще раз говорю, что поменяю сам наконечник, потому что если монтировочкой здесь поджимать, довольно-таки сильно ходит внутри шарик.
Вот. И за компанию, естественно, поменяю вот этот вот шарнир. Вот. Хотя на машине я его проверял, он вроде не люфтит и довольно-таки тугой. Ну, в принципе, если залезать, то как бы надо менять все уже полностью, чтобы потом сделать сход-развал. И опять там тысяч, может быть, на 100, на 80 хватило, ничего не стучало и так далее. То есть все было хорошо. Все, спасибо.